Итак, всех приветствую, друзья, с нами Volkswagen Tiguan, 19 год. Сегодня мы будем снимать рычаг, дабы заменить этот сайлентблок задней переднего рычага. Что нам для этого потребовалось? Уже сняли защиту, так как немного мешало. Также нам сильно препятствует коробка, либо будем откручивать верхнюю опору двигателя и поддомкрачивать сам двигатель. Итак, друзьяшечки, что мы сделали? Открутили 4 болта подрамника. Раз, два, три, 4. Просто приотпустили. Подрамник немного ушел вниз. Чуточку. Подняли двигатель с коробкой. И у нас вышел этот болт. Все, рычаг в руках. И будем сейчас устанавливать новый. Старый сайлентблок пометили. Он вроде бы с виду живой, но прикол, что он оторвался от наружной обоймы. Также пометили и новый сайлентблок. И вот посмотрите, меточка на рычаге. На саму меточку на рычаге должен смотреть меточка на сайлентблоке. Выпрессовываем на прессе старый сайлентблок. Так, важно подобрать правильные оправочки. Итак, перепрессовали. Болты, крепеж смазали. И сейчас будем засовывать новый рычаг.